Сильные пожары продвигаются по югу Франции. Ветер принес пламя от лесных массивов к побережью Средиземного моря. Огонь охватил жилые районы и кемпинги под Марселем. Пострадали по меньшей мере 22 человека, около 3000 эвакуированы. Напомню, что это бедствие пришло из-за жары, которая установилась на прошлой неделе. В коммуне Мартик загорелось 600 гектаров леса. Со стихией борются почти 2000 пожарных, 14 пострадали от ожогов.